дети читают стихи. Смельник Дарья, 9 лет, после победы. Спать легли однажды дети, окна все затемнены, а проснулись на рассвете, в окнах свет и нет войны. Можно больше не прощаться и на фронт не провожать. Будут с фронта возвращаться, мы героев будем ждать. Зарастут травой траншеи, на местах былых боев, с каждым годом хорошее станут сотни городов. И в хорошие минуты вспомнишь ты, вспомню я, как автражник полчищ лютых очищали мы края. Вспомним все, как мы дружили, как пожары мы тушили, как у нашего крыльца молоком портным поили, посидевшего от пыли утомленного бойца. Не забудем тех героев, что лежат в земле сырой, жизнь отдав на поле боя, за народ, за нас с тобой. Слава нашим генералам, слава нашим адмиралам и солдатам рядовым, пешим, плавающим, конным, утомленным, закаленным. Слава павшим и живым, от души спасибо им.